Как сделать санузел быстро и дешево за 2 дня? Отличная альтернатива дорогому керамограниту. Монтируется очень легко, сможет любой. Эластичный и моется. Эластичный кварц-винил сохранит ваш бюджет, не надо искать дорогих плиточников и монтируется очень просто. В отличие от плитки, он режется простым канцелярским ножом, сможет смонтировать даже бабулька. Любой испорченный лист можно с легкостью заменить, подковырнуть его и заменить местами на видное место, а испорченный убрать и спрятать. Санузел – это мокрая зона, обязательно нужно использовать белую цементную шпаклевку, она сократит количество расхода клея. И обязательно нужно мокрые зоны гидроизолировать, даже под плитку нужно использовать гидроизоляцию.